Всем привет, это погода Хабаровск. Сегодня в Хабаровске пройдут сильные снегопады. Да что это я, Данил Тимофеев. Короче, пошел снег. Кстати, Ребята, смотрите, он в взрослом халате и тапках. Я тоже с Данилиных, в ее тапках. Опа. И все. Так, вот, ребята, ставьте снег. лайк, подписывайтесь на канал, ставьте Там лайк. реально снег. Сейчас я его поймаю. Лайк и и нажимайте на колокольчик, подписывайтесь. Если любите снег, пишите в комментариях. Хэштег «Я люблю снег». Или просто «Я люблю снег». Или просто поставьте Вот, лайк. смотрите, я чуть-чуть хотя бы снега поймала. А я больше могу, смотри. Ой, Ричи! Покажи Ричи. Видите, на него снег. Смотри, на него снег попал. Он снега страшный. А нам с Данилом холодно. А там уже он грязный. Вот снег, если вы хотите. А ты, я почему в халат? Ты что, мне будет очень холодно, я заболею? Ладно, давай проверим. А там кофта. Я себе хочу. Ребята, он реально еще усиливается. Давай! Да я не буду. Тишина, снег. Ты же любишь холод. Давай. Ты сам по ужам ходи. Пойдем. Вон, видите, там снег. А? Там реально. Я такой рад. Кто-то идет. Вон сколько уже людей вышло посмотреть на снег. Вон там еще возле машины один. Вон еще один идет там в уголке опять. Вообще тут с зонтиком ходят. Некоторые. О, как будто для них тут дождь идет. Да, знаешь, зачем берут всегда снег? Че? Да. Че? Потому что они не хотят, чтобы у них голова. Замерзли, даже если у них есть 500 капюшонов, да? Да. Мы же скоро идем. А, там чайник сгорит сейчас. Не сгорит он там. Ух ты ж. У нас другой чайник. Ладно, всем пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на колокольчик. Пишите в комментариях хэштег снег, я люблю снег. Или просто я люблю снег. Всем пока.